Первое. Беларусь – самая большая страна Европы, у которой нет выхода к морю. Второе. Столица Беларуси, Минск, считается одним из самых чистых и красивых городов Европы. Третье. В Беларуси более 11 тысяч озер. Самое глубокое из них – озеро Долгое, 53 метра. Четвертое. Беловежская пуща – один из старейших заповедников в мире, расположен в Беларуси.